как выбрать качественный дымоход. Мы сейчас не будем говорить об отличиях разных видов сталей и утеплителей. На данном этапе мы сосредоточимся на том, на что нужно обратить внимание для того, чтобы подобрать хорошую трубу. И здесь нужно заострить внимание на нескольких моментах. Первое – это сварка. Если мы посмотрим на трубу, самым качественным вариантом сварки на сегодняшний день является сварка лазерная в стык. Ее легко заметить и понять, как она выглядит. Если вы видите сварку внахлёст или в замок, это не самый качественный вариант сварки. Следующий момент, на который стоит обратить внимание, это соединение тройников. На качественных современных дымоходах тройники цельногнутые. Соответственно, здесь по ходу дымовых газов нет места, где труба может прогореть. Следующий момент, на который стоит обратить внимание, это качество